Інформація. Інформація, яку я знаю. А друге питання. Нас, ви кажете, що хочете розвивати е, дитячі санаторії. У нас був у санаторії е, відкрита Біблія. Чому ж так само голосували, щоб цей санаторій віддати продати, щоб там будували зовсім інші речі? І ще одне питання, ви кажете, що борзнене курорт. Ну, при в'їзді написано стоїть знак Ворзель, курорт. І, ну, і тут написано борзиль курорт. Взагалі візде написано. Завтра там буде е, жовто-блакітними розписано, щоб ви бачили, що це борзель. Что, говорить, что вы курорт. Олег Иванович, я живу в курорте и буду жить в курорте. Вы, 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 работники вы, работник полиции бывший, вы профессионально манипулируете словами. В данный момент я задал вопрос, есть ли город курорт? Я не а забыли, на курорт. Я сказал четко, что есть стремление и все силы привожу к тому, что так оно и было. Се Почекайте. А что нужно по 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 Почекайте. Вот это силы. Вот это силы. Поясните, пожалуйста. Вот территория Зирки. Так? 24 гектара. С двух боков Червоне відмічено будівництво, і ми маємо і ще отут, і ще ось тут біля комітета біля Ощадкаси. Ми маємо е, приклад, як, як він починає забудовувати. покажіть, де зараз територія зірки. Ось, життари. Життари. ось оце, оце приблизно так. Правда, десь територія зірки, а ось з цих двох боків територія зірки першокласний ліс до абсолютно гарний ліс. Можна поїхати подивитися. Ще знищується і будується 30 тисяч квадратних метрів житла. Скажіть, будь ласка, що як це назвати? Ви знаєте, що вона без зміни цього призначення передавалася в селищу? Ця територія сотнікова ж передавала... приймала його. От ця частина, от ця частина, от ось ця часть. От ні, мені оцю поки що. Де будується? Де будується, покажіть? Не цю, а поки а отут от де будується. Ні, давайте звідси починати. Я ні, тут будується. Буду. Ну, давайте вы расскажите, я послушаю Ну Я, я просто В данной территории здесь находятся объекты, которые э, застроены, они промышленные. Там находится, э, раньше была вроде бы конфетная фабрика или печенье, да. она потом переехала в Бучу. К сожалению, здесь не хватило мощных, но она все равно здесь. здесь дальше морозпродукты. Тоже арендованная территория, где находятся их базы. Вот, э, вот это дальше все естественно территория зеркал. Вот эта территория вот здесь вот, Вот здесь было выделено около 50 соток под детский садик все время, при прошлой каденции. Э, вот эта территория... Не-не, дальше. Не, а что тут за Вы когда власти? Вы тогда -то сказываете, вы, вы же, же пораскакуете. Вот здесь вот 50 соток при прошлой каденции, конкретно для того, чтобы был построен детский сад. Но вот эта вот территория, как раз это была инвестиционная, в детской саде была инвестиционная территория. Э, э, инвестиции, которые при прошлой каденции не было еще ограничений, 4% только э, можно было и все, больше никак застройщиков никто ничего не должен платить. Здесь э, было разрешение да, на 9 этажей. Сколько? 9 этажей. Вот здесь 9 этажей было сделано, но от 7 до 9 этажей. Вот это ралок, если не ошибаюсь, будет предприятие. Но они должны были построить. Ничего не строят. Естественно, я уже повторюсь, была необходимость в садике. Был разработан вот такой вот проект садика и необходимость строить Садик здесь уже был запрограммирован. Естественно, здесь дальше люди начали рассматривать возможность. Вы знаете, мне тоже в крови э, сердце вливается, когда вот здесь в данный момент вот это строится, потому есть детская, была детская площадка, мы играли в футбол, я местный человек, я живу здесь свою жизнь. Но они пообещали, благоустроить, построить здесь опять-таки спортивную площадку, которая типа, они это убирают, а они там не возобновляют. Я не могу вам сказать четкий план, потому что я не знаю, что специалистов Но данное решение, конечно, есть, скорее всего, наверняка ошибки в этих вопросах, но оно на благо возраста. Больно иногда. Да, было бы лучше вот здесь построить. На самом деле, я, я вас, я вас поддерживаю полностью. Вот здесь было бы лучше построить а эти здания их здесь построить. Но...